Всем добрейшего дня, уважаемые друзья. Снова Брянск, в эфире 19 июня. В работе шестиступенчатая коробка 02S с кодом KWB 2011 года. Volkswagen Jetta. Прислана коробка из Магнитогорска транспортной компании. Замена подшипников на новые. Ось сателлит с проточками установили. Упорную шайбу первой передачи нового образца. И, соответственно, шестеренку вот эту первой передачи, промежуточную оси заднего хода. Вот. И хочу добавить, что действует акция, скидка 3000 рублей на работу.